весяки купаются уже. А, это у них рыбалка такая. Андрей, ты по-любому сегодня купаешься. Ну и я, может быть. Охуеть. Я не ждал, конечно, такого кайфа. А? Купаются, ну чё? Погреешься. Что ты делаешь? Что, ОБЖ не читал, что ли? Нет. А что в ОБЖ написано? Такого не было написано. Ты ж не читал. Сука. А ты читал? Да. Бля будешь? Ну, у меня 3, но я читал. У нас нет ОБЖ, ты дура, какой же ты рить. У нас было ОБЖ. Было. Но я читал. Понятно, блядь. А где Андрей? Андрей хуй бежит уже. Че? Ходит, блядь, палки собирает и бреет хуй. Андрей! Иди нахуй! Хуй побри. Фу, блядь. Мне чуть хорошо не стало. Ой, плохо. А нихера тут... Я не пойму, вам что, бампера тут машинные нужны, чтобы, блядь, все это заделать? Вот это... Замок строить сейчас будет. Еще. Еще, блядь, еще 3 раза больше. Надо подкрепиться энергией. Все, придется так пить. Давай я умылся. Что он несет, блин? Ну, ой, еще камень. Подожди, Андрей, что ты там несешь? Андрей, добудь. Андрей, Даша следопыт, блядь. Сука, что он такая мокрая тут? Пойдем еще раз, Андрей, там. Откуда, блядь? Хуя ты даже следопыт. Класс. И что ты с ней будешь делать, учить? Да, сейчас немного поучу. Сейчас вот. Повырывать страницу. Соотношение между, блядь, нахуй иди. Соотношение между, блядь, нахуй иди. Блядь, ну Андрей, пиздец, техника безопасности. Алексей Иванович одобрит. Жарко. Давайте прыгать через костер головой вниз. Почему нет? Какой страшно, весело. Весело и вкусно. Пиздец, тут жарко, знаешь, возле него стоишь, так пиздец, очень жарко. Еще 5 даже. Ебать. А, ну все, ну подожгет. Блядь, Андрей, не клади, Хорос.
Ну, форест, блядь, дрова. Форест это лес. Дрова тоже. Ты сейчас будешь толстовку сжигать? Да. Подложи немного, чтобы она подгорела хотя бы там снизу, а потом уже положишь полностью. Да. Сам ты Похоронил свою толстовочку, да? положи бумагу, блядь, около костра. Так это нормально, это техника безопасности. Блядь, Андрей, мои найки. А, жарко-то как. А что ты хотел? Найки. Дерись. С кем? С огнем. Нет. Страшно. Ай. Че, давайте нахуй вообще сожгем лес в пизду и все. Андрей Качок, давай. Ого. Все девки потекут. Этот, блядь, бумажки кидает. Можно я одну? Спасибо. Можно я две? Спасибо. А можно я три? От души. Еще принеси. Ой, давай вот уберем, блядь, как горячо-то, ёб твою мать. А, все, она зажигалась. Фу, блядь, почему на меня-то всегда? Пойду шишки покидаю. Блядь, кинул. Кинул шишку, отвалился. Шишка. Пусяк чешется. Ой. А чё вы этот коврик не кидаете, он же резиновый сорвёт. Блядь, Можно его разрезать моим ножом. ты и всё. еще и химию не читал? Заебал, слышь ты, ученик, бля. То у него сперва у тебя что было? Нет, сперва была физика, когда мы шли. А, блядь, ну Андрей пиздец. Андрей сдает физику и не знает. Ничего. Ну, короче, сперва была физика, сейчас общественное знание, сейчас еще химия. Какая химия? Давай расскажи нам. Нам всем интересно просто. Стесняешься? Хуя он заехал, блядь. Два человека, которые я вижу, чтобы заехали. Тепло? Лайфхак. Як вставать на руки. От меня. Сначала подкрепляемся Ага. Ты- волшебным эликсиром. Костром. А дальше? Сила, пауэр у нас в крови. Так. Смесь. Встаем на руки. Так вот идем. Ого, эликсир помогает, походу. А станцуй брейкданс. Калинка, малинка. Молодец, молодец. Аплодисменты, пожалуйста. Теперь я архам. Теперь. Как ее убрать? Ближе к огню, сука. Если еще подойду, она пизданет. Да ну нахуй. Ну сейчас пробас сделает.
больше не буду тут. Улетать, прошу. Мы идем до беспредела, мы столько натворили. Чечен стрелял в лесок, вдруг красиво думал. Больше никакой не обману, родился рядом, но не далеко нам прямо. Ой, а мне кричаться и горько, мне горько, присядь старей. Но за глазами кто-то плачет, хочется слезы. Очень я больше не буду. Убедить себя еще на полчаса. Так хочется минуту правда стрелки часового пояса. Вот они пойдет назад.
Мексикан старый цитаты, теперь нравилась моя хобби, нам не нравились другие акробаты. Ну что ж захочешь, делай что хочешь, но уже с тобой другими не стану. Проводи ночи, но с тем хорошим не буду рад, если тебя заставлю. Я знаю, но все там красив, завалился прекрасно домой. Ради происхода, но прикажи мне, я улыбаться научусь через силу. Я не зажался, но не говори, я за мной пропадать. Я дышу, как я присутствую, но прикажи мне, как улыбаться научусь через силу. Я не зажался, но не говори, я за мной пропадать. Вот это так, посмотри, пожалуйста, не получается так, это не за это беда, какая-то града. Белую сумку, гулять, ехать, после работы, приближаться, после каждой Thank you.
Разбитые судьбы земля, найти на дышание, заберите на ноги бумаги. Скажите, я живой море, люди поймите, что вы любите, а я была терпеть, что было посмотреть. Уже счастье летает, пока минут просьбы не давайте, уже вниз, песню на весь, солдат улыбнись, за деньги не купить жизнь. Скоро будешь дома, держи.